Всех приветствую. Обзор, анализ, прогноз криптовалют. Записываем небольшой апдейт, что произошло на крипторынке. В целом, если смотреть на часовом графике, то здесь у нас пока все по плану. Снижаемся в коррекционной формации. Наверх у нас трехволновое движение без существенных объемов, что соответствует коррекционному движению, а значит в приоритете у нас дальнейшее снижение. Настроение, естественно, ухудшилось у криптотрейдеров. Вчера индекс страха и жадности показывал цифру 41, сегодня снизился до 30. И также поменял цвет на красный. Встретил вот такую интересную инфографику. Здесь показано, кто сейчас покупает биткоин. Аналитическая компания Fidelity предоставила данную информацию и нам показывает, что на росте в 2021 году было увеличение именно туристов, как они выражаются, это те, кто залетал в последние 3 месяца в рынок и покупал биткоин. Но затем, после того, как начались такие качели, эти туристы потихонечку, кто-то закрыл свои позиции, кто-то продался в минус, кого ликвиднуло, но в общем их становится все меньше и меньше. И сейчас, кстати, как показывает Fidelity, таких туристов менее 20%. Но если смотреть в совокупности, например, вот с графиком биткоина, открываем на дневке, то мы видим как раз таки, что сейчас объемы увеличены. Эти объемы были, если не больше, то вполне сопоставимы с теми, какими были на хаях в 2021 году. А это значит, что сейчас массово покупают далеко не туристы, а те, кто планирует держать в долгосрок, либо что-то знает о дальнейшей цене. Также хочу порекомендовать вам отличную криптобиржу BinX. У нее сингапурская юрисдикция и нет обязательного прохождения KYC, то есть не нужно подтверждать свою личность документами, что особенно важно для трейдеров из России и Беларуси. Санкции там вас не достанут. Кроме спотовой и фьючерсной торговли криптовалютами с плечом до 125-го, на BinX можно торговать также и Форекс. Это различные валютные пары, также доступны индексы. Самые популярные из них это S&P 500, NASDAQ, Dow Jones. Также есть возможность торговли товарами, к примеру, нефтью, золотом и природным газом. Еще одной интересной особенностью биржи является копи-трейдинг. Если вы не уверены, что сможете самостоятельно торговать, то можно просто выбрать трейдера из списка на платформе, и его сделки будут автоматически копироваться у вас. Ну или если вы гуру трейдинга, то можете сами стать тем, кого будут копировать, и дополнительно зарабатывать еще и на этом. А теперь скажу пару слов о бонусах для тех, кто зарегистрируется по ссылке в описании к этому видео. Кроме множества акций для новых пользователей, которые и так есть на бирже BinX, есть два дополнительных бонуса. Первый из них это для зарегистрировавшихся по ссылке в описании будет уникальный кэшбэк в 25% на торговую комиссию на целых 90 дней. И второй бонус это все, кто зарегистрируется по ссылке в описании, будут участвовать в бесплатной раздаче ваучеров на 20 USDT. Случайным образом будут выбраны аж 100 человек и каждому достанется по 20-ке. Поэтому сами видите, призов достаточно много, шансы выиграть велики. Розыгрыш проведем через несколько дней. За датой следите в новых видео и телеграме. Регистрируйтесь по ссылке в описании и торгуйте на бирже BinX. Вообще, если смотреть тренды трех бычьих циклов, то мы находимся в неплохой зоне для того, чтобы завершить нисходящее движение. Казалось бы, цена разная, времена разные, разные события в мире происходили во всех сферах. Однако же все это время 3 раза подряд мы наблюдали снижение. Что в 2013 году, что в 2018 году, что и в последние годы. И теперь после этого достаточно долгого снижения вполне вероятно мы можем увидеть отскок наверх. Ранее я уже рассматривал этот график, например, в 2013 году. В цикле 2013 года. Дно было пройдено и начался рост. В 2018 году, ну здесь как показано 2017 год, потому что цикл начался в 2017 году, нас ожидало еще одно снижение, но там вся заморочка как раз таки была с MA200, вот этим сильным снижением мы как раз его достигли. В нашем же случае мы ее уже тоже достигли, поэтому маловероятно еще одно такое большое падение. В общем, закономерности во всех 3 циклах видно невооруженным взглядом. Даже вот это сильное падение, которое было совсем недавно. Если вот так провести вертикальную линию, то это было во всех 3 циклах примерно в одно и то же время. Что в 2013 году было резкое падение, такое финальное. Цикл 2017 года также показал резкое падение, и в цикле 2021 года также резко упали. Одна интересная новость заставила на себя обратить внимание, это SEC отказывается предоставлять Ripple записи речи Уильяма Хинмана.
о статусе эфириума. Комиссия по ценным бумагам и биржам США SEC оспорила решение суда о предоставлении Ripple материалов речи бывшего директора по финансам SEC о статусе эфириум. Еще в январе судья постановил, чтобы регулятор предоставил компании Ripple материалы выступления бывшего финансового директора SEC, потому что в 2018 году он заявлял, что эфир не ценная бумага, а скорее товар. И данная речь может значительно повлиять на исход дела с Ripple, потому что Ripple считает, что XRP тоже должна считаться товаром, и с компании должны быть сняты все обвинения. Однако SEC оттягивает неизбежное, судя по всему. Все идет к тому, чтобы либо дело завершилось как-то обоюдной договоренностью и закрытием дела, либо SEC просто проиграет, потому что эту комиссию по ценным бумагам приперли, можно сказать, к стенке. То есть эфириум вы не признаете ценной бумагой, а с Ripple уже который год идет судебное разбирательство. SEC заявляет, что речь не имеет к иску никакого отношения. Материалы, связанные с выступлениями сотрудников SEC, считаются внутренними документами, которыми они могут не делиться и не должны раскрываться. И вообще это якобы было личное мнение, а не какая-то финальная точка зрения ведомства. Лично я считаю, что с большей вероятностью все это дело завершится в конце концов в пользу Ripple. Но только вот когда оно завершится, с постоянными откладываниями, апелляциями, это совершенно неизвестно. Давайте посмотрим график биткоина. В начале видео его уже касались. И здесь, в принципе, без каких-либо изменений. Как я говорил в предыдущих видео, по мне так коррекция должна хотя бы собрать стопы на уровне 22 400, а вполне вероятно может сходить еще ниже, пока не подразумевается снесение стопов и перелоя в 17 тысячах. Мой основной вариант движения биткоина на данный момент это то, что произошел уже. Либо доформируется заходной импульс, сформируется коррекция и пойдем покорять более высокие цены, закрывая вот эти гэпы, которые я показывал ранее, на 27 300 и на 34 500. Ну и давайте почитаем комментарии под предыдущим вчерашним видео. И я обращаю внимание вот на такие комментарии под вашими комментариями. С WhatsApp, с просьбой связаться. Я такое никогда не пишу, это явный мошенник. Можно его блокировать. 2 дня подряд, даешь неделю. Вот, плюс еще один день. Завтра, скорее всего, еще один видос выпущу на этой неделе. Конечно, смотрю это видео. Рад, что вы вернулись. Да я и не пропадал, я, можно сказать, отдыхал. Смотрим на риф даже без позиции, просто интересно. Но ощущение, что помпанет рано или поздно, однозначно присутствует. Но в любом случае, решение о покупке принимаете только вы. Красавчик, я тоже рад, что ты вернулся. До меня месяца даже не было. Я не пропадал. Спасибо, вовремя про EOS рассказал. Я с него после пампа вышел, после видео обратно зашел и летим дальше. Но думаю, до хардфорка он еще подрастет. Но в любом случае бездумно залетать просто в покупки я бы не советовал. Всегда придерживайтесь своей стратегии. Риф это сила, ждем невероятных иксов. Ну, хорошо бы, да. Стоимость контейнерных перевозок может падать из-за уменьшения спроса и стагнации экономики. А вот если на графике падает бакс, то это реальный сигнал покупки активов. Давайте глянем, кстати, бакс. Что у нас с индексом доллара? Индекс доллара у нас пошел вниз. Сейчас мы видим отскок. Застрял в этих эмашках. И по мне так с большей вероятностью он все-таки продолжит нисходящее движение, дав биткоину и рынкам еще сильнее подрасти. Пока на 4-часовике здесь вероятность пойти ниже, выше. МПЛ индикатор просто история рынка, ерунда полная. Ну, это ваше мнение, и я с ним частично согласен. Я бы не ориентировался на эти индикаторы, они не дают никакой информации, только иллюзию понимания, что плохо влияет на принятие решения. Нужно понимать тенденцию, бла-бла-бла и так далее. К тому же при росте битка альта будет падать или стоять по-прежнему. А вот это с чего ты взял, можно сказать. С чего это при росте битка альта точно будет падать или стоять по-прежнему. Она может себя повести совершенно не так, как ты рассчитываешь. Все вот эти метрики, они больше для понимания контекста и какой-то дополнительной, но не существенной информации. Разбери BitDAO, пожалуйста. BitDAO. Ну, давайте на FTX посмотрим. Кстати. Покупать, конечно, сейчас пока не стоит, но структура выглядит неплохо. Пока она похожа вот на такую штуку. Вполне возможно 1, 2, 3, 4. Может быть еще одна волна, 5. Но здесь покупать я бы не стал. Здесь также нужно дождаться локального, местного такого заходного импульса, на его откате брать, стоп за основание и уже рассчитывать на рост. Но пока здесь его нет, здесь просто падение. Оно может продолжиться еще ниже. То есть за графиком можно последить, шанс на отскок и на еще один рост есть, но точки входа здесь нет. У S&P гэпы на этом локальном росте. Глянь, мы идем к
3800. S&P. Где здесь ты видишь гэпы? Гэпов здесь нет. Ну, либо напиши тикер, на каком тикере ты смотришь. Возможно, где-то в другом месте. На 3800. Ну, на 3800 это уже перебор. Если здесь мы пойдем на 3800, то мы сломаем здесь возможность вот такой структуры, как 1, 2, 3, 4, 5. На 3800 она может сходить, даже в рамках вот этого восходящего тренда, но только после того, как отрисуем пятую волну. Здесь уже можем хоть до 3600 там спускаться и потом уже наверх. Но в рамках вот этой волны, если мы реально сейчас будем четверку отрабатывать, она не должна спускаться, потому что нарушать вот этот вот пик предполагаемой волны 1 на 3948, скажем так, нежелательно. Ну а гэпов здесь пока не видно. Восклицательные знаки, иус устаревший, а риф это будущее. Но иусом вот начали заниматься, на него подзабили, но сейчас после хардфорка, возможно, что-то и с ним сделают, оживет он наконец-таки. Что нам твоя двадцатка? Лучше б инсту дал. Вроде Человек-паук на аватарке, а хочешь в запрещенной какой-то социальной сети посидеть. Нехорошо. Ну, в общем, на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на телегу, не забывайте о регистрации и забора двадцатки, кстати, по ссылке в описании. Всем удачной торговли и счастливо!